Наверное, шум подшипника генератора. А вот и разгадка. И машина приехала. Сама приехала. Вот такой. Вот такой. Вот так, вот так. А вот что произошло по итогу. Первая шатунная отломалась. Вот так. Вот, новый получили, будем ставить. Красота. Да. Так, все, машина собрана, заводим. Все. Заебись, отлично. Тишина. Новый блок.